Да, то есть 12 мм в секунду, значит за секунду пройдет 12 мм. И мощность лазерного луча. Здесь стоит сейчас немножечко неправильно, ну, для вот этого типа фанеры. То есть мы ставим 7 и 80. За этим нужно будет немного посматривать. Так, опускаем крышку. Хорошо. И нажимаем кнопку старт. Кто нажмет? Выше, выше, он даже не ставит. О, выше на один. Да, нажимай. Отлично.